очень важная и ответственная игра. Сегодня мы никак не можем проиграть. Я сегодня даже готов на изглашенный поступок ради победы. Думаете, я шучу? каков регламент приветствия? Пять минут. Пять минут? Почему так мало? Парню своему такие вопросы будешь задавать. <звы> Тебе не стыдно так шутить? Стыдно подштанники в марте одевать. Ты видел, Марк? А спонсор нашего выступления — алкогольный напиток «Мама». «Мама» иногда вставляет. В нашей команде люди делятся на два типа. Первые это те, которые доводят свои мысли до логического завершения, а вторые... Ого, да в КВН шутки звучат. Так вот где собака зарыта. Только старый громовщик знает, где собака зарыта. это, конечно, все радостно, но понимаете, чтобы победить, нам нужно иметь какие-нибудь таланты. У кого какие таланты? Танцую. Пою, пародирую. Я Дима. Отлично, пока остановимся на песне. Поет победительница в номинации проиграла и ничего на кобыле не спою». Женя курил. новый корпус, Достаточно! Ой, а я тоже пою. Так я могу задать желание. Это из-за того, что мы обе светы? Да, Алена, пойм. Вижу, у нас настрой такой повиноложный. Команда ковая Невита, Элита, -элита. отомстим за это играл. Человек-паук свой единственный выходной. Спасите, помогите! Пс -пс! Ой -ой -ой! Здравствуйте! Я ваш сосед снизу, и вы меня заливаете. Но мы живем на первом этаже. Думаете, если я бомжар, то у меня прав нет? В супермаркете. Пи-пи-пи. Пакет брать будете? Нет. Дурацкий магазин пакетов. Вчера у Виктора Януковича украли шапку. Один-один. Я беременна. Выставляйся! <связывая> Серега, что с тобой? Меня только что напугал конь-экскипиционист. Кто? Кто, кто? Конь в пальто. На дискотеке в столовке. Съедобная. Продавщицы в наших буфетах постоянно с нами играют несъедобное. Не Ой, а у меня столько тараканов в голове. Посмотри, у них там мозгов нет. Саша! Я спрашивала, нет. И чтобы как-то разрядить обстановку, для вас снова поет Евгения Залемку на карьере и волчьи. Элитушка, э эй В сцену не вошедший мультфильм «Простоквашина». Неправильно ты, дядь Фёдор, бутерброд ешь! А следующая миниатюра посвящается всем, кто так и не прошел миссию с вертолетом Джеда. А, а, а военной как игре в Сумгу? Так, боец, почему не бритый? Ну я же девочка. Прости, Настя. факультет с КВН выиграл факультет И все это благодаря одному парню, приехавшему из села. На нашем факультете такой парень тоже есть. Степан, выходи. Слава Украине! Грам слава. И как бы сейчас спросила Ахата Кристи, где еще девять? Такие в силы. Спасибо, конечно, Степан. Но понимаешь, сегодня все команды готовились, репетировались, и мы можем сегодня не победить. Что это за фундера? Спасибо, ты нам очень помог. Спасибо, Степан. Як извести ты? Он черный выход. Ой, это все нормально. Усього бувають неудавшися моменти, даже у відомих відеороликах. В на екран. Лікарні та дитячі садочки. Школи та санаторії. Все, що ми робили для дітей, тепер є власністю олігархів. Я люблю бокс. Але голосувати за нього я не збираюся.

Я железный человек. Я вот год назад познакомился с девушкой. Знаете, я пришел с бабушкой в театр, она пришла со своей подругой. Наши взгляды пересеклись, я не думаю, подбежал к ней. Мы познакомились, я взял у нее номер телефона, мы переписывались, это были чудные времена. Я прибегал к ней на свидание с вырванным из клумбы цветком. Мы слушали вместе с Она читала мне свои стихи. Прошел год, я решил сделать ей предложение. Собрал самый большой букет ромашек, что есть в нашем городе. Купил кольцо, которое может себе позволить обычный студент. Пошел по уже известной мне дороге. Прихожу к ней домой, а она бурундук. Я не знаю, чего мне сейчас больше удивляться. Тому, что я встречался с Бурундуком или тому, что финальные слова мне Декан написал. Кова наковая на риталита, свободу честным.